В программе, посвященной пограничникам, мы не могли не вспомнить о легендарном генерале-майоре Игоре Момоте. Пограничник, который погиб под Зеленопольем, обеспечивает тыл нашим пограничникам, в том числе и в Должанском. «Че буду я жить в Украине, чини, не, че кто сгадает, то забудет мне в снегу на чужине». Він відвертий, він мужній, цілеспрямований І в першу чергу він патріот своєї держави. Легендарний командир жорсткий, несправедливий. Це людина з великим серцем і чистою душею. Все, що він робив, він робив для людей. От Дивишся, росте, росте садок і згадуєш, о, от колись Ігор Федорович казав, а давайте посадимо, а давайте посадили. Курсантський сад. 400 яблуньок. Дерево, яке, скажімо так, то ти уходиш із життя, воно залишається і люди пам'ятають. За його ініціативи було введено комплексні заняття, на яких декілька предметів акумулюються і курсанти на практиці відпрацьовують на протязі декількох діб масштабний урок. Це людина була дуже енергійна, де в чому і безкомпромісна. Та не однаково мені. Як Україну зли люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені! Отоманеврена група. струмко! Я впевнений, що ми ще виконаємо ці завдання. Я, як начальник мутаманевної групи, зву всіх заходів, щоб ми повернулися всі додому. Он говорит, я пойду защищать свою Родину. Я обязан это сделать, потому что я военный человек, и он вел туда своих солдат. А солдаты, он был ответственным командиром которых он учил. Но он поехал туда же за ними. Я знаю, что ребята там были за ним, а он за ними друг друга помогал. тоже в дозоры уходил. Тоже ну, в разведку все. Полковник и солдат разницы фактически не ощущалось. Когда я не видел, чтобы он там грустный был, он всегда был веселый. От он подойдет і вже починає настроєння подниматься. Хоч саме про сім'ю думаєш ну, там, там гради стріляти, чувствовали себе немного уверені. Смотри на такого командира. До дому хочете. <реш> <ж> хоче? <реш> Князь хочемо. 11 липня наше наметове містечко накрили артилерійськими установками град. І п'ять снарядів потрапили в межах двох-трьох метрів від нашої палатки. І коли загинув Ігор Федорович, шансів вижити в нього майже не було. Там знали, куди стріляли. Іменно перший снаряд попав іменно в нього і в штаб. Ми вижили, але дуже тяжко згадувати. Коли Ігоря Федоровича хоронили, то весь отряд просто плахал. И І офіцери, і солдати. Ну, Далі такого командира я ніде не встречав. Вот, больше, я не знаю, наверное, їх не то такі. За инициативы Ігоря Федоровича. Була побудована ось така капличка преподобного Іллі Мурмського, який є захисником всіх прикордонників. Переважна більшість людей в суботу, неділю там, чи просто на релігійні свята приходить сюди. Я впевнений в тому, що справа Ігоря Федоровича не закриється, а все ж таки на цьому місці буде стояти церква. Чоловік, якого я хочу пригласити зараз в нашу студію. был правой рукой Игоря Момота. И был с ним во всех горячих точках Востока Украины. Встречайте в нашей студии старший прапорщик пограничных войск Украины Олег Иваченко. Олег, расскажите о генерал-майоре, каким он был командиром? Вы знаете, много хорошего сказано, но у каждого командира, я считаю, основная задача – это любой ценой сохранить жизнь своему личному составу. И как вы видели на видео, когда мы выезжали с начального центра, командир дал слово, что все живыми и здоровыми вернутся домой. Так вот, знаете, когда уже события разворачивались, что на грани Пределы уже были у всех и нервы, все были уставшие, потому что не было определенности, что будет происходить, будет дальше. Э -э задавался вопрос, вернемся ли мы живыми. Так вот, хочу сказать с гордостью, что я был свидетелем того, когда Игорь Федорович, построив частично часть мотоманерной группы, потому что она была разделена, многие находились на разных точках, а наш основной состав, 120 человек, и он дал слово, что все живые вернутся. Так вот, он свое слово сдержал. Вы сказали о мотоманевренной группе. Какие задачи вы выполняли? Перекрывали полностью участок границы 40 километров. Основное начало событий марта-апреля месяца сочеталось стажировкой. Курсанты, знаете, лучше тысячу раз рассказывать, но лучше один раз показать, да? Ну а потом э, отражение вооруженных вторжений. То есть задача любой ценой, чтобы граница была закрыта. 40 километров достаточно большой отрезок э, границы. В чем преимущество мотоманевренной группы? Это в обеспечении бронетехникой и транспортными средствами, что в любой момент по первой команде мы готовы были выехать в любой участок, в любую точку. Основная задача наряда это что? Э, обнаружить и сообщить и любого пограничника, дать информацию, что в данном районе или в данном секторе произошло нарушение государственной границы. На этом участке в течение 10-15 минут мы могли выехать в любую точку и дать отпор фактически ну, любым силам, будем так говорить, которые пытались бы это совершить. Часто приходилось выезжать? Можно сказать, почти каждый день почти каждый день. То есть по оперативной обстановке. Игорь Момот относился к своим ученикам как к детям. И дал им самое главное оружие – знания. На его похоронах благодарные ученики становились на колени перед женой своего учителя. Игорь Федорович предвидел вот эти все события. Он говорил, что все, это война, война кровавая и жестокая. Потому что у людей просто накипела боль. Игорь ждал, конечно, девочку. Он сразу говорил, я хочу девочку. Очень долго не было детей. Когда я ему сказала, что у нас тут будет ребенок, он так обрадовался, у него было такое счастье. Последний раз, когда он приехал, он сказал, Маша, я очень устал, я с тобой никуда не пойду что она... Я посижу около папы, поохраняю его, чтобы его никто не тронул. Ну, утром он попрощался, это уже последний, когда он с ней попрощался. Сказал, Машенька, пока, я тебя сильно люблю, береги маму, и все. И вот он уехал. Уехал, и все. Телефон в 7 часов утра звонил, и трубку взяла она. Ей сообщили, что ее папа погиб. Мы сообщили, думали, что и мне сообщают. Сказали, ваш муж погиб, и все. И она, говорит, молчала долго, потом прошло 7 часов, она подходит ко мне и говорит, мама, давайте я кое-что скажу. Ну, ты сядешь. Я говорю, дочь, я тебя могу и стоя послушать. Она говорит, нет, мама, то, что я скажу, ты должна сидя слушать. Я села, она говорит, мама, папа погиб я говорю, нет, теперь уж у меня началась истерика. Я говорю, нет, я с ним разговаривала 10 часов назад, он сказал, что их обстреливают, но он живой, живой. Она говорит, нет, мам, его нет уже. Я думаю, что он на небесах. У меня был случай, когда это был восьмой день, я опускаю глаза, а ласточка на ногах сидит. Я ее не видела, как она прилетела, как она села, то есть я ее не видела даже. Я так руку начинаю к ней протягивать, она берет и улетает. Я приглашаю в эту студию супругу Игоря Момота, Надежду Момот. Надежда Валентиновна, много времени отдавал ваш супруг работе? Он старался и на работу, и на семью. Но большую часть он отдавал работе, потому что работу он любил больше всего. Ну, наверное, это свойственно вообще мужчинам. Я думаю, да. А как вы с ним познакомились? Мы познакомились в вертолете. Я работала медсестрой в Душамбинском погрангоспитале. И... Я его везла после контузии в вертолете. И их... А где его контузило? Его контузил на афганской территории. И когда в вертолете мы летели, то у него просто, как сказать, он терял сознание постоянно, и я ему делала капельницу. Потом мы уже как бы начали дружить, он мне начал звонить, потому что он служил в Туркестане, а я в Таджикистане. Это разные республики. И он постоянно мне звонил и старался приезжать даже как только мог. Вы часто созванивались? Да. О чем говорили? Первый звонок это когда они прибыли на точку, и он звонил в 4 часа утра. Говорит, ты представляешь, они начали атаку, они идут, россияне идут на нас. Ну, говорит, потом он перезвонил через час и говорит, они до этого рва доползли и говорит, обратно пошли. Они не смогли пробить нашу оборону. Но хрещатики еще, когда начали стрелять, он сразу сказал, говорит, это война. Война будет жестокой и очень безжалостной. Говорит, это война будет в России.